Всем привет! Приобрел вот такой вот аппарат Mercedes W124 E280 на механике. Было у меня до этого два Mercedes 124. Был 2.2 на автомате, был 2.3 G-Tronic, но вот долго искал себе именно 2.8 на механике, чтобы уже для себя его оставить, приводить в порядок. В общем, долго искал и нашел вот в таком вот состоянии. Состояние вроде неплохое. Так, сейчас покажем его изнутри. Салончик я тут уже чуть намарафетил, конечно, поставил такие коврики. Вот. В принципе, машинка ничего так. Потихоньку буду приводить в порядок. Взял его недавно буквально. Так вот, проблема в чем? Когда я его брал, мне хозяин сказал, что надо поменять ДМРВ. Что типа моросит мотор, троит, глохнет. Вот, что замена ДМРВ решит проблему. Но я уже понимал, что тут заменой ДМРВ не обойдется. В итоге проехал я на нем километров 10, как только забрал его. Мотор начал стучать. Пока она стояла, мотор не стучал. Не знаю, с чем это связано. Ну, как бы мы ничего не боимся, будем делать. Так. Мотор стучит, коробка хрустит немного. Сцепление выжимаешь, коробка не хрустит, но это мы еще разберемся. Может, это выжимной, а может быть первичный вал. Вот сейчас завел его, и он заглох. Хотел показать, как стучит, но он заводится и глохнет. Ездит каждый день. Так. Обороты плавают. ДМРВ менял, не помогло. Свечи поменял, катушки поменял. Катушки, когда, кстати, поменял, он выровнялся, работал дня два, там опять начал троить. Стук идет в передней части мотора. Не могу понять, что это стучит. Что я сделал? Я снял крышку клапанов и обнаружил, что цепь ГРМ была сильно перетянута. Перетянута цепь ГРМ. Я снял натяжитель цепи. Он стоит здесь, вот, в том районе. Пришлось все открутить. Снял натяжитель цепи, разрядил его и заново закрутил. Стук пропал. Пропал ненадолго. Буквально там на полдня, и потом опять появился. Есть подозрение, что какие-то подшипники потянуло. А вот с чем связаны, плавают обороты и подъедает масло, я вот понять пока не могу. Возможно, сальники клапанов. Плюс еще дроссельная заслонка может моросить. В общем, как-то так. Будем разбираться. Машинка очень хорошая, мне очень нравится. Mercedes 124. Это легенда. Это красавица. Вот так вот работает. Может, кто знает, подскажет.